Всем доброго времени суток, дорогие друзья. Это моя пеларгония. Цветет, конечно, не так шикарно, как в прошлом году, но цветет, и зелень зеленая, листочки такие крепкие, но я думала, что они у меня вообще пропадут, так как черенки мои сильно намокли во время дождя, молоденькие в горшочках, и я думала, они не отойдут. Но вот бутончики есть новенькие, значит, цвести еще будет. И есть надежда, что я нарежу еще новых черенков. Так что пеларгония моя отошла. Желаю всем хорошего дня и красивых цветов.